Если у ваших детей коклюш, это сильно кашель, что делать? Без антибиотиков можно, очень много, и простыми средствами. 5 зубчиков чеснока мелко измельчить и на 200 грамм молока, Молоко надо смешать и прокипятить хорошо. Прокипятить эту смесь. И потом несколько раз в день, чтобы пил ваше дитя. Никаких антибиотиков не надо. А если новорожденный, так делайте из чеснока бусы. Понятно, чтобы запах был. Запах. А когда он спит, заснул ваш грудной ребенок, около носика положите, чтобы он нюхал чеснок. То через несколько дней, за 1 или 2 дня, все будет хорошо. Никакого коклюша не останется с помощью Аллаха.